Тут надо смотреть на этот матч под двумя, скажем так, углами. Один момент – ситуация в турнирной таблице, скажем так, не самая худшая. Да, вот при этом результате получается, потому что, ну, не будет скрывать, мы не хотим попадать в первом раунде на Днепр. Второй момент – если смотреть непосредственно на игру, на на сам рисунок сегодняшней игры, на результат отдельно взятой игры, и, конечно же, мы не хотели специально проигрывать, конечно же, мы бились до последнего на победу, и это было видно. Я думаю, что матч понравился болельщикам однозначно в плане накала, страстей. Вот, но уже которую игру в этом сезоне мы показываем, хороший, красивый, интересный баскетбол, потому что сегодня он был действительно содержательный, какие-то новые вещи были от нас и от Харькова. И, ну, действительно хороший, интересный, динамичный баскетбол был. Но результат, если взять, сколько мы в этом сезоне проиграли игр где-то там в концовках, на каких-то глупостях, чего стоит играть с Днепропетровском, когда за 0,5 до конца мы получили два очка от Кирилла Фисенко. Сегодня мы проиграли два очка пропустив обиднейший трехочковый мяч в раздевалку в конце первой половины, который разобрали во время тайм-аута, четко дали установку, кто за что отвечает, и тут мы даем забить этот мяч там, где не должны были получать. И последние, конечно, два очка от Грэма ну, на большущие ошибки защитника получены. Вот. И вообще по игре очень, очень много ошибок, именно ошибок, не то, что там каких-то недоработок. Сегодня справились по большому счету, у нас были проблемы в играх еще с Николаевым, с Пикинролом. Мы с этим справились и в играх, и, в принципе, и с Одессой, и в последней игре с Николаевым, и сегодня. То есть мы как бы отмечаем сейчас и в раздевалке это отмечали, что та проблема, которая была на Пикинроле, мы ее... Мы ее решили. Но продолжаем пропускать какие-то такие, знаете, очки на детских ошибках. Где-то выдираем, выцарапываем. Там тот же Иван Ткаченко, да, отлично борется, выдирает, выцарапывает. Казалось бы, уже проигранные мечи достает какие-то сумасшедшие блокшоты. Тут же где-то пропускает. Ну просто детские. Наверное, надо ему сделать эти все ошибки, но, но уже конец сезона, уже, наверное, надо от них избавляться. То есть, еще раз повторюсь: на каких-то глупостях проигрываем. С одной стороны радует, что это не какие-то системные вещи, не, не, не какие-то там отсутствие взаимодействия в защите или взаимопонимания. То есть это просто на каких-то моментах концентрации, на каких-то там индивидуальных маленьких, маленьких ошибках, приводящих вот к вот этим легким очкам. То есть это можно исправить, исправить за счет просто элементарного самоконтроля, концентрации от игроков. Вот, потому что все эти вещи разбираем миллион раз и все равно раз за разом ошибаемся. Вот. В любом случае, впереди ждет последняя игра с Днепропетровском. Впереди ждет плей-офф, и уже понятно, что в этом сезоне будем говорить о нашем результате по завершению плей-офф. Конечно, можем за счет этих игр исправить всю ситуацию там, с провальным регулярным сезоном Посмотрим, посмотрим, что будет в конце сезона. Спасибо. Еще вопрос по Коневу. Он, как он поможет команде в режиме? Вопрос большой, потому что как бы его сроки реабилитации в принципе закончились, вот, но он пока мисс ощущает, у него есть пока болевые ощущения, у него пока мисс, то есть он не может в полную силу на 100% тренироваться. Конечно же, мы рассчитываем на него. Конечно же, мы рассчитываем на него в плей-офф. Если не в первом раунде, то во втором раунде мы, мы планируем, хотим биться за чемпионство в этом году. Да, мы заканчиваем сезон там на одной из последних позиций, может быть даже на последней позиции. Но это не означает, что мы сложим лапки и не будем драться за, за то, чтобы отстоять свой титул. Однозначно в плей-офф мы будем биться до последнего. Я уверен, что, я уже говорил, что мы будем непростым соперником для любой команды. Ждем, что у Ваконев к играм плей остановится. Получится это или нет, посмотрим.